Прилетели голуби, прилетели голуби, голые, голые. На-на-на-на-на-на-на. Сегодня у нас красная картошка будет. Красная, красная, девечна. Най-най-най-най-най-най-най-най. Вот такая картошечка. Вот такая, вот такая. Голуби прилетели, жрать они захотели. Хлеба я им кур-кур-мур-мур-мур сделал. Ай-яй-яй-яй-яй. Девочки и мальчики, где ваши зайчики? Нету зайчиков у нас, потому что уже давно они зайчики. Вот мне слово, вот знаете, что меня раздражает? Ну, кто-то там говорил, блогер еще одна такая, говорит. Зайки, зайки, давайте ваши лайки, ставьте, ставьте. Вот мне просто до рвоты это, аж бесит, понимаете? Аж бесит. Вас не бесит? Меня вот это бесит. Да, да, да. Да. Это подарок судьбы. Без тебя не могу иначе. Я без тебя не могу иначе. Ты не плачь, моя ты дорогая. Купим тебе калач. Калач купим. Хаюсик такой, хаюсик калач. Ой, напилась я пьяная, вся рожа рваная. Блядь, рожа не... Это не рожа, это хуйня. Вон о чём, как ты так называешь. Тебе не стыдно? Не, мне вообще не стыдно ничего. А вот жопу голую показать, да, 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 девочки, мальчики. Жопу голую показать, это стыдно, стыдно очень. Я покраснею, как бляха-муха, это, как его? Не, не Винокуров. Как его? Евдоким. Роза такая красная! Красная роза! Мы в баню ходим. Мы в баню ходим, ну так как бывает, роза красная, красная. А чего может быть роза? Роза. Роза, роза, роза чайная. Помните, пела, это как ее, певунья одна такая, певунья такая. Маша Распутина. Маша Распутина пела, пела песни. Золотится роза чайная и бокал вина. Мы вместе с Киркоровым пьем вино до дна. Если много-то было-то вина, мы с вами так поделимся, как всегда. Золотится роза чайная и бокал вина, роза чайная, и бокал вина. Ой, господи, где мой тазик? Тазик у тебя давно уже наверху, ждет своего часа. Да, 8 лет это не срок. А так. Ходит картошечку, чебураску. Хер тебе в коляску. Не надо смеяться так. Это очень плохо. Да. Лайки давайте.
Чего вы тут сидите молча? Молча.